4 напитка, которые усиливают храп и апноэ. Первое. Фруктовые соки, даже натуральные, они вызывают скачки сахара в крови, а это снижает проходимость дыхательных путей. Итог. Храп и ночные пробуждения. Второй. Ромашковый чай. Да, он расслабляет, но не только нервы, еще и мышцы языка и горла. В результате дыхательные пути сужаются, и вы начинаете храпеть сильнее. Третье. Газированная вода. Перед сном она повышает риск кислотного рефлюкса, а раздраженный пищевод провоцирует сужение дыхательных путей. Протеиновые коктейли. Избыточные аминокислоты вызывают воспаление и мешают нормальному восстановлению дыхания. Хотите спать глубоко и просыпаться с энергией? Поддержите организм изнутри. Магний В6 и омега-3 помогают расслабить мышцы, снизить воспаление и восстановить дыхание во сне. Проверенные витамины и добавки со скидкой 50% ждут вас по ссылке в шапке профиля. Промокод DRWHITE501.